Уважаемые господа, это да не надо. Есть, сделать, но... Это а... же микрофон для интернета, так это будет. же не для озвучивания. Одно замечание по поводу болонского процесса. Я хочу под... просто поделиться с вами. В марте месяце, по-моему, 10-го года я был на конференции в Университете Шевченко в Киеве. Как раз заключительная конференция была по болонскому процессу. Сидели много там министров, ректоров и так далее, и так далее. Вывод какой? Балонский процесс не сработал. Дальше. Э, перед этим я, ну, естественно, большой форум, я готовился э, к этому делу э, и посмотрел сам подход Болонского процесса. Почему а он не сработал? Вопрос задаю сам себе. Оказывается, в 19 веке еще Карл Маркс и Фридрих Энгельс, если вы помните, написали, э, значит, объединяли Европу, написали, э, пролетарии всех стран, соединяйтесь, да? но они сделали, про рамку, сделали, они написали, что нужно делать, определили, кто пролетарий, кто буржуа, отношения между ними. А здесь подход был какой? Тезисы дали, пять принципов, и спустили вниз. Ребята, давайте как хотите, так и понимать этот процесс. И каждый вуз начал понимать по-разному. Один так, другой так, и в результате ничего не Это мое такое заключение. Значит, и еще э, такое наблюдение, будем так говорить. Значит, очень мало, мне кажется, говорили, все, говорили хорошо, прекрасно, дистанционное обучение, образование прекрасно. Ребята, проблем выше крыши в образовании. Язык. Э, значит, э, сама система образования у нас как система, она не работает. Управления никакого нет. В 1992 году... Была программа СВИТ, если вы помните, там очень много тезисов сделал, хороших тезисов, давайте управление делать и прочее, прочее, до сих пор ничего не сделали. Мы сейчас вышли на такие высокие технологии, что часть э, преподавателей, мы с вами сидим в интернете, а часть преподавателей не знают абсолютно, кто такой Каменский, кто такой Руссо, чем он занимался в свое время по педагогике и так далее. Разрыв капитальный. Так почему? Потому что у нас нет образования педагогического. Закончил политех или там наш вуз, э, студент. О, отлично, хорошо, будешь педагогом. Сделали педагога, а он не знает. Он выучил свою дисциплину. Там геодезию, я скажу, геодезии, допустим. И он ее читает. А как чего читать? Как преподавать? Абсолютно не знаю. То есть проблем масса. И эти проблемы, мне кажется, надо было здесь как-то отмечать и делать, особенно по языку вот э, мне кивает головой, что э, сейчас продвигаются э, прикладные лингвистические технологии, информационные технологии. Этими вопросами занимается широко э, в свое время академик, не член корреспондент Академии, но в Киеве, в Академии Вернадского. Значит, эти технологии тоже не были здесь освещены. Поэтому я, значит,